12 серпня в рамках робочого візиту до Слов'янська губернатор Донецької області Сергій Тарута провів нараду за участі міського керівництва, представників бізнес-сфери, комунальних підприємств та інших структурних підрозділів одразу декількох міст Донецької області. Провідною тематикою зустрічі став хід виконання відновлюваних робіт у всіх сферах життєдіяльності Слов'янська, Краматорська, Миколаївки, Артемівська і Красного Лиману. Кієнім Хадіма зараз действия и со стороны области, и со стороны правительства, для того, чтобы мы могли быстро отвечать на те вызовы, которые стоят перед нами. Мы только вернулись вот из Семеновки, прошлись по поселку, увидели разрушенные дома, поговорили с местными жителями и хочу сказать, что нам, местные власти, они поставили двойку. Приехали все, там, пофотографировали, как они говорят, комиссия была, она там зафиксировала факт, но на самом-то деле людям не ответили на понятные, простые вопросы. Будет компенсация или нет, помогут и чем помогут, будет восстановлено жилье или квартира, если будет, то когда, если не будет, скажите честно. Вот как бы то, что хотят от нас слышать жители, ну, конкретно Семенок, я думаю, что это, в общем-то, наверное, характерно для всех остальных. Уже скоро будет 1 сентября, дальше будут холода, и люди должны понимать, как мы сможем им помочь. С другой стороны, конечно же, самая главная задача, особенно это касается Славянска, это восстановление промышленности. Без этого не будут рабочие места, без этого, конечно же, вот, будут у нас большие социальные проблемы. Местные власти не в состоянии быстро реагировать на эти проблемы. Поэтому просьба, что касается Славянска, необходимо привлекать активное гражданское общество, для того, чтобы они оказывали помощь. Чтобы не только волонтеры, со всей Украины помогали, а чтобы были и местные волонтеры. Мы надеемся, что сегодняшнее совещание, с одной стороны, поможет нам обострить реальные проблемы. Я хотел бы, чтобы вокруг этого мы сейчас говорили, какие есть проблемы по каждому городу и что необходимо сделать. Окреслив Сергей Тарута и подальше конкретные кроки у напрямку решения поставленных задач. Сейчас инициируем перед правительством выездное заседание Кабмина, которые мы там, предлагаем провести или в северной зоне, в Краматорске, или в Мариуполе, на э, которые вынесем все вопросы, касающиеся сложившейся ситуации в рамках проведения АТО. Мы все прекрасно понимаем, что сегодняшние проблемы не вписываются в нормальный ритм жизни, в нормальные. Э, условия законодательного поля и нормативного, и поэтому нам нужно будет на уровне кабинета министров, на, на уровне парламента срочно реагировать. Пока, я бы сказал, большого прогресса нету. Есть да, заявление правительства, заявление президента о том, что будет оказана помощь, но конкретной помощи пока еще... Эти регионы не почувствовали. Мы вышли с инициативой правительства о создании агентства по восстановлению Донбасса. В рамках этого агентства мы хотим сконцентрировать всю работу по координации работы местных органов власти, государственных органов власти, волонтеров, доноров. И вот в рамках этого агентства мы сегодня как раз обсуждали с местными жителями Семеновки ту концепцию, которую мы им предлагаем. И первая была встреча достаточно, я бы сказал, очень конструктивная. То есть предложения были приняты, есть договоренности, мы понимаем, какие есть проблемы. Поэтому вот в рамках агентства мы хотим создать электронную базу по всем разрушения, по вот, всем объектам, которые необходимо восстанавливать. И в рамках этой электронной базы здесь вот нужны нам прежде всего представители Славянска, вот, в основном молодежь, которая бы активно помогала нам сейчас вот, заполнять все объекты, которые необходимо восстанавливать, чтобы мы создали эту базу, в рамках этой базы создали прозрачный механизм восстановления. Всех, конечно же, очень сильно сдерживает возможное коррупционное начало. Все понимают, что когда восстанавливают, то греют на этом руки. Но наша задача сделать абсолютно прозрачный механизм. И вот в этой части мы также планируем привлечь аудиторские компании, консалтинговые компании, сюрвейские компании, которые будут нам обеспечивать прозрачность. Более того, в рамках агентства мы хотим заключить предварительные соглашения по одобренным поставщикам непосредственно производителей или их официальных дилеров, чтобы здесь не было у нас никаких посредников. И с точки зрения всех субподрядчиков и подрядчиков тоже должен быть квалификационный лист, одобренный где... Всі роботи повинні довестись на абсолютно прозрачної основі у свою чергу. Заступник слов'янського міського голови Тетяна Малій звітувала про вже виконаний обсяг робіт з відновлення міської інфраструктури. В первую очередь необхідно було визнаві роботу транспортної інфраструктури І із тридцяти маршрутка, то на здійснювали погороду. Тридцять маршрут на сьогоднішній день відновлені, і не були відновлені про чаші строки на сьогоднішній день. пассажиров настроение, и в случае необходимости рейсы будут добавлять. 14 троллейбусов, которые у нас были в парке, они на сегодняшний день восстановлены. Восстановлены две линии маршрута. И, к сожалению, на сегодняшний момент у нас остается вопрос открытым. Это пятый маршрут, который мы планировали средства направить в этом году и завершить. Что касается дорожного хозяйства, то есть мы до военных действий мы проводили, начали уже ремонт капитальных дорог генерала этой улицу, мы уже провели фрезеровку дорожного полотна, но, к сожалению, работы остановились. Средства в местном бюджете выделены у нас на завершение этого участка дороги, потому что самый такой интенсивный участок дороги. Дальше, что касается наружного освещения. Э, наружное освещение на сегодняшний день у нас восстановлено где-то порядка 70%. Э, предприятию дана финансовая поддержка, предприятие закупает необходимую кабельную э, продукцию и э, будет восстанавливать освещение своими силами. Я думаю, мы до 1 сентября все восстановим 100%. 1 сентября. Мы начинаем 1 сентября или 1 октября. Учебные. Мы начинаем 1 сентября, и мы сделаем все для того, чтобы дети пошли 1 сентября в школу. Во всех районах? Во всех районах. Университеты тоже готовы? Ну, университеты, они не местного подчинения, Но, университеты, университеты, университеты. они ориентируются на 1 октября. Садики у нас уже работают все. Значит, у нас заготовленные продукты питания имеются. То є так уже прийма опікується керівник Донецької області і доли Слов'янського курорту. Причини, що гальмують процес відновлення роботи оздоровчої сфери курорту, були озвучені під час засідання. За нам послав курорту там зараз сейчас... да, да, да. да. Работа? не працює. сі час, але значить проведено, проведено аналіз станції водойома хтось вана садвіз нормі про курорт посіті не начало постановлення по три причини. нас стоїть воїнська честь. Якщо каким-то образом передислоцировать эту часть, тому що в работает де человек, 800 по ми день не можемо почати ремонтні роботи, оскільки ограничен доступ. Користуючись слушною нагодою, міське керівництво Слов'янська звернулося за фінансовою допомогою та підтримкою у вирішенні нагальних міських проблем. У нас машины с еврозахватом, все бы казалось хорошо, но на сегодняшний момент этот дефицит, и это испытывает население. В том числе, когда вернулись, и очень большой объем мусора, и нам вот, ну, достает какая-то вот помощь как, на тренера. Пищащий, кричащий момент, я даже если его не назову, но мы с этим очень сильно столкнемся, город потерял грейдер. Он у нас и так был уже такой весь физически-морально изношен, но он как-то мог работать. На сегодняшний момент э, э, это будет очень серьезная проблема. Э, затем Валерий Михайлович оказывает помощь на сегодняшний день по поводу э, реструктуризации задолженности за энергоносители это коммунальные предприятия, в том числе водоканал. То есть в сегодняшний момент, да, имеется задолженность на электроэнергию, но вследствие того, что 3-4 месяца люди не, могли оплачивать услуг по причине и банковской системы не работали, ну и ряд других причин. То есть мы очень просим тоже вашего содействия по решению этого вопроса по реструктуризации задолженности до конца года. И естественно, куда бы субвенцию все-таки без субвенции державного бюджету на восстановление того ж многоэтажного сектора мы все равно со своим бюджетом мы не справимся. Про обсяги виконаних робіт і про масивний пласт проблем, вирішення яких не під силу міським бюджетам, звітували керівники сусідних міст. На сьогоднішній день, скажу одразу, в місті працює все. Вода є, освітлення на вулицях є, заводи працюють, Магазины возвращаются, инфраструктура восстанавливается. Значит, нами были устранены повреждения на 6 километрах линии наружного освещения собственными силами. Восстановлена работа на дистанции 4 километра пролейбусной линии. Восстановлена работа общественного транспорта. Весь транспорт находится на маршрутах, за исключением одного района. Это район поселок Васильевка. Ну, к сожалению, случаи мародерства были порядка 400 метров э, контактного кабеля трамвая э, срезали. Это значительная сумма, пока в бюджете она не предусмотрена. Э, что касается жилого фонда, в результате проведения АТО в городе пострадало 47 многоэтажных домов. На сегодняшний день силами обслуживающих организаций, э, частных лиц, э, восстановлено э, 26 домов. Ну, конечно, это работа по восстановлению остепления, э, частичное повреждение, перекрытие, восстановление наружных стен. Э, эта работа проводится. Значит, нами тоже была создана комиссия при городском исполкоме, при управлении жилищно-коммунального хозяйства, которая работала с жеками, теркомами по регистрации всех случаев повреждения э, частного жилья. Отозвались заводы, отозвались частные предприятия э, и предприниматели. Собирали на круглые столы, общались с бизнесом. Бизнес первого дня пошел на встречу, выделялись из стройматериалы оказывалась живая помощь ну, рабочей силой. Значит, На сегодняшний день э, городским бюджетом выделено 8 миллионов, состоялась сессия недавно. 8 миллионов со спецфондом мы выделили на восстановление жилого, жилого, ну, жилого фонда. Значит, ну, проблемы те же самые, что и коллега Сусланинска сказала, это проведение тендерных операций, то же самое мы подготовили на вас обращение, в котором подробно указали эту проблему. Ну, и проблема, конечно, все это далеко на местный бюджет, если можно, конечно, тоже субвенции, тоже какие-то деньги, какую-то помощь. Думаю, мы в зиме закончим, если все будет нормально, ремонт полностью всего жилья. Сегодня мы, в принципе, 20-го заканчиваем ремонт казармы. Мы практически закончили ремонт на этажах. У нас были повреждены 29 частично э, подъездов, окон. Денька, статистику я знаю. А, мы, мы сами сейчас... У меня вопрос, если можно. Те тысячи, которые обещали. У нас уже 3600 человек записывались. И славяне, и и все. Будут ли эти деньги? Одни звонки на звонках на сегодняшний день. Идет. Я, вопрос это... понятия. Да, я завтра провожу совещание есть, с руководством облсовета, который наконец-то переехал в Мариуполь и начала там работать. У нас да, проблема да. была только одна. Облсовет вот, растворился, вот, он искал места, где можно спрятаться, и не работал. Вот мы сделали предложение в Мариуполь, да, это... и завтра вопрос, я знаю его у нас накопилось очень много, это касается не только вас, касается и Следующий даже вопрос, я бы хотел бы и Борис Михайлович, это в принципе относится к его тоже парафии. Вот мы сейчас начинаем эти ремонты частных домов, допустим, там казармы и все остальное. Только Аска слышит, что это бомбой, все, сразу же, делая экспертизу фундамента, делая экспертизу того, если мы начнем эти все экспертизы делать, мы ее никогда не установим. Говорят, что не пишите, что это снарядом, а пишите, что это просто вручную разбились эти дома, да, упала сверху метеорит и, и ударился. Поэтому тут надо этот вопрос, да, второе и третье вот логичное, ну, гаска без этого же ни казначейства нету. Надо как-то эти вопросы, я знаю, и нам передать на время эти функции. Потому что ну, это очень долгая история. Прежде чем, да, если можно, все договоримся. Значит, вот по этому вопросу и по этому надо вопросы обязательно решить. И последний вопрос, который я хотел бы, чтобы все-таки оказали помощь. Мы строили очистные сооружения. Вот там зеленый клей, вы знаете, Валерий Михайлович Там практически осталось э, оформить документы или еще что-то. Если мы это не пустим, мы не пустим практически э, конституционную систему, потому что ту старую развалили, а это не можем. Укс должен это все вопросы э, закончить. Все остальные вопросы, которые есть, мы стараемся решать. И последнее, я вчера вам э, говорил, если только это можно, 39 стоит жара. Мы со Светлогорьем действительно не успеваем тушить пожары. То, что вы нам дали бензин, благодаря этому бензину вы хоть чуть-чуть остановили эти пожары. Сегодня, ну каждый день 25-30, 25-30. Я уже вот со своего бюджета, что мог выделить, если можно убедительно. Там где-то есть по линии МЧС, дайте-ка там 2-3 тонны бензина до соляркой потому что не, ну, не выйдет. У нас всего в городе повреждений на сумму около 75 миллионов, здесь Северная Толя повреждены дороги. Порядка 64 миллионов. Но на сегодняшний день я даже боюсь понимать эту тему, потому что у нас на сегодня продолжается движение тяжелой военной техники, активно очень. Поэтому, но проблема существует, мы с ней не справимся. Что касается восстановления жилья, огромную помощь оказывают как градообразующие родостр... предприятия, малый и средний бизнес, лица предприниматели, просто жители города. Из бюджета развития мы выделили порядка 3 миллионов гривен, восстанавливаем. Но с чем мы не сможем справиться, это порядка 16 кровель в результате 5 неудачных попыток взятия воинской части. 16 кровель в жилых домах были повреждены, это где-то около 3,5 миллионов гривен боюсь, что мы не сможем выпускать. Дальше. Артемовское педагогическое училище. В результате того, что там был расположен и по сей день расположен штаб батальона Донбасс, кровля полностью повреждена, окна полностью отсутствуют. На сегодняшний день мы этот вопрос пытаемся решить за стеклями с помощью опять-таки наших предприятий, но там порядка 870 тысяч гривен нам необходимо на его. Далее, задыхаемся, мы с беженцами. На сегодня у нас 1690 человек. Только вчера поступило 219. Сборлов, Кадонец, Шахтер, Первомайск, Торес, Попасная, Геннадьева. У меня всего на сегодня осталось 22 места свободных. Размещать людей некуда. Давать уже нечего. Ни денег, ни одежды, ни продуктов питания, ни посуды. Очень прошу помощи. Кроме того, у нас большое количество военных расположено. 1 сентября напрягается. Общежитие медучилища занято батальоном Закорпате. Общежитие медучилища занято батальоном Донбасс. Батальон Артема расположен у нас в профилактории Цветмета, но там не 1 сентября, но тем не менее. Поэтому 1 сентября нам надо как-то освободить эти помещения. После этого предприятий объемы падают у успех. Проблемы у всех одинаковые. Після роботи життя транспорта ні з На склад роботу сиріалі можуть привезти Около 30% процентів у нас переведені на неповний робочий день. Не Серед озвучених питань загальним для багатьох міст став дефіцит місць для розміщення переселенців із зон, де наразі триває АТО. Пролунали і пропозиції щодо вирішення цієї проблеми. На сьогоднішній день. А... У нас админ здания главконторы завода имени Куйбышева, оно пустое. То есть оно под охраной, в нормальном состоянии, слава богу, оно не пострадало. Поэтому в принципе оно может быть предоставлено временно для размещения людей. Вы знаете, где главконтора, да, в старом городе Краматорске нами она э, не задействована потому как э, мы перенесли э, свою лапхантору на территорию закрытого периметра на завод поэтому нам если кто-то обратится, мы готовы предоставить показать Почули цього дня і голос малого та середнього бізнесу. Підприємці та керівники промислових заводів окреслили коло проблем, що є серйозною перепоною на шляху до відновлення їх роботи та стабільного функціонування. вивчали вопроси які існують у підприємців на сьогоднішній день. Сожалінню в основному весь бізнес на сказав ході ато, повіжінообородування, проживане знання поміщення. Вот, значит, имеет место дефицит в руках рабочих. Вот, поэтому на сегодняшний момент, ну, скажем так, основная часть времени нужно на восстановление не на производство своей продукции, а на восстановление своих мощностей. На сегодняшний день у нас будет 50% по торговле, это система аптечная, торговая, торговая сеть, только включены на работу, 50% ранее существующих. То есть, естественно, малый бизнес тоже еще не в полную работу, как и тут. Кто нужно кто... для того, чтобы помочь? Кто... Если предприниматели обращались какие-то вот вопросы по поддержке финансовой. Это льготное кредитование, это возмещение НДС из бюджета. Потом, конечно, и поднимали вопрос, на сегодняшний момент нужно переориентировать рынок сбыта продукции. <Свы> по статистике, по отделу экономики, по среднём, 7, более половиной тысяч субъектов хозяйствующей деятельности, разных форм собственности, в Славянске, только в Славянске. И общая проблема у всех одна на сегодня. Значит, у нас с Дона у всех есть договора на электроснабжение. Там такая есть опция, как предоплата. Это от тысяч, нескольких тысяч, до десятков тысяч денег, которые висят постоянно на счету УРЭСа. Мы не можем ими пользоваться, это наши на сегодняшний день оборотные средства, которые очень нужны сегодня для восстановления и рабочих мест, и производства. Мы бы к вам хотели обратиться с просьбой, нам помочь этот вопрос решить, потому что местный РС, он не решает эти вопросы, он просто исполнитель Дона Баланета, понимаете? Для предприятий Коматорска, что сейчас критично, это снабжение электроэнергии. Это первоочередной вопрос. К сожалению, мы с Энергомашкой стали, работаем по два дня. То есть два дня они, два дня мы. И, конечно же, хотя в принципе такой темп никого не устраивает, пока еще санкций нет и работа пока есть. И второй вопрос, Василий Алексеевич, ну, налоговые отношения с Киевом. Когда мы были, вы знаете, и наш завод прекрасно, и Георгий Марковича, и мы всегда были добросовестными налогоплательщиками, и даже во времена военных действий мы отгрузили более 700 миллионов гривен продукции, исправно платили все налоги, но попытки вернуть НДС, когда нас перевели в Киев, они просто превращаются в издевательство и над Донецкой областью, и над Создаются любые препятствия, любые поводы, лишь бы только не вернуть Киев.